We're so excited to be with you talking about apostolic anointing. Мы очень рады быть вместе с вами и говорить об апостольском помазании. Number one characteristic was apostolic anointing is ascending anointing. Итак, первое, мы говорили о том, что первая характерная особенность у апостольского помазания является то, что это помазание посланничества. Number two, it is a warfare anointing. Вторая характерная черта – это помазание на ведение духовной войны. Paul says in 2 Corinthians 10, verse 4, апостол Павел во втором послании к Коринфянам, 10 глава, 4 стих, говорит: the weapons of our warfare are mighty to pull down strongholds. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. I love the story or the vision that Zechariah saw in the book of Zechariah, chapter 1. Мне очень нравится то видение, которое видел пророк Захария, и об этом написано в первой главе книги пророка Захарии. Haggai had been prophesying, now is the time to rise up and rebuild the temple. Пророк Агей призывал людей и пророчествовал, что наступило время восстановить храм Господень. Zechariah, another prophet at that time, was receiving visions about what God was doing in the heavenly realm. И Захария получал видение, он пророчествовал тоже в это же время, и он получал видение о том, что Бог делал в это время в небесных сферах. And all in chapter 1 you see the Lord is saying, I am zealous for Zion, I want to rebuild Jerusalem, I want to rebuild the temple. И в первой главе мы видим, что Господь говорит: я ревную о Сионе, и я хочу восстановить Иерусалим, я хочу восстановить храм. And then we come to verse 18 of chapter 1, and there's a new vision, very important. И затем мы подходим к, again, chapter... Chapter 1, Zechariah chapter 1. Затем мы подходим к 18 стиху первой же главы. And he reads from verse 18, I raised my eyes and looked, and there were four horns. И там сказано, что и вот я взглянул и увидел четыре рога. So I asked the angel, what are these? And he said, these are the horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem. Я спросил у ангела, говорившего со мной, что это такое? Это рога, разбросавшие Иудею, Израиль и Иерусалим, ответил он. And then the Lord showed me four craftsmen, or we could say blacksmiths. Потом Господь показал мне четырех мастеровых, или можно сказать кузнецов. And these are a picture of the apostle. И это иллюстрация апостолов. So in verse 21 he said, I asked, what are these four craftsmen coming to do? И в 21 стихе говорится, я спросил, зачем они пришли? And he said, the angel said, you see those horns that scattered Judah so that no one could lift up his head? Well, these craftsmen are coming to terrify them and cast out these horns. И ангел ответил, те рога разбросали народ Иудеи, так что никто не смел поднять головы. А эти четверо пришли устрашить их, сломить все четыре рога, гордо поднятые народами над Иудеей и разбросавшие ее жителей. Amen. These horns represent principalities, demonic powers that are standing against God and against His plans for you and for your nation. Эти
духовную власть, духовные силы, которые противостоят Богу в вашем народе, в вашей стране. And because God, see, it's just like we read in chapter 1, God has plans. God wants to bless. He wants to rebuild. И как мы узнали из первой главы, у Бога есть план. И его план на то, чтобы насаждать, на то, чтобы взращивать, строить. Amen. But the devil, Аминь. It's like these horns, these wicked horns, they want to scatter, they want to prevent and stop what God wants to do. Но дьявол, подобно вот этим рогам, он пытается разбросать, он пытается остановить то, что Бог собирается сделать. And so God sends the apostles. И Бог посылает апостолов. And the apostles, they have an authority. Amen? У апостолов есть власть. And it's not just the apostles operating by themselves, but the apostles and the people of God, they rise up together and they confront these powers. Amen? Апостолы не действуют сами по себе, но апостолы вместе с народом Божьим, они поднимаются и противостоят этим духовным силам зла. Аминь. Amen. And even in these past couple months, I've been in various nations where we've had to rise up and rebuke the horns of the enemy. И за последние два месяца мне приходилось также противостоять и связывать эти рога врага, которые пытались противостоять. And it's just amazing the authority that God makes available. И просто потрясающе видеть ту власть, которую Бог дал нам. So I'm going to say this again. Apostolic anointing is a warfare anointing. И я хочу еще раз сказать, что апостольское помазание – это помазание на ведение духовной войны. To terrify the enemy. Amen. Чтобы устрашить врага. Аминь. Amen. And not only apostles have that, it's for every believer. Amen. Но не только апостолы это имеют, это также дано всем верующим. And I think, amen. And that's behind the promise in Deuteronomy, we are the head and not the tail. И вы знаете обещание, которое Бог дает своему народу в книге Второзакония, что мы голова, а не хвост. To trample on the enemy, terrify the enemy, so the plans of God can come to pass. Мы должны наступать на врага, чтобы Божьи планы исполнились. And so, I'm just so glad for this warfare anointing. Amen? Я так рад, что у нас есть это помазание на ведение духовной войны. God bless you so much. And пусть Бог благословит вас обильно. And we will see you next time. Увидимся с вами на следующей неделе. God bless you. Amen. Да благословит вас Бог. Аминь. If you have any comments or questions. Если у вас есть какие-то комментарии или вопросы. Please put it in the comment section or send us an email. Пожалуйста, напишите это в разделе комментарии или отправьте по электронной почте. In Russian, of course, and the address is... На русском, конечно, и адрес электронной почты. rusarise@gmail.com rusarise@gmail.com Thank you. Спасибо.